80% мужчин на планете страдают от искривления перегородки носа. Такие данные называют врачи и уверяют, это влияет на правильное дыхание и здоровье организма в целом. Поэтому количество операций лор-органов в Запорожской областной клинической больнице бьет все рекорды. Медики отмечают, их научные разработки по этому профилю используют во многих странах мира. О прорыве в микрохирургии уха, горла и носа рассказали зрителям МТМ. То, чего медицина ждала тысячелетиями, свершилось. Так об изобретении запорожских врачей говорят в областной больнице. Несколько лет назад они доказали, что спецматериал, используемый в пластике суставов, можно применять и в операциях уха, горла, носа. Открытие лицензировано, утверждено Минздравом и активно применяется не только в Украине, но и за границей. Материалом со сложным названием пористый тетрафторэтилен замещают отсутствующие ткани в носу и ушах, возвращая нормальный слух. А также используют его при дефектах лобной кости, полученных, например, в результате ДТП. Практически справиться с такими дефектами раньше было, теоретически только возможно. Нос, и полость глотки, гортани, часть трахеи. То есть у нас очень много работы, уши, у нас очень много работы. Поэтому и везде этот материал уже опробуется, и везде он применяется. Применяется удачно и часто, говорят медики. Операционное отделение микрохирургии лор-органов самые большие в областной больнице и самые востребованные. В день здесь проводят до 12 операций. Запорожанка Елена Сергеева много лет страдала от того, что не могла ночью дышать носом. Несколько часов под наркозом, и теперь она привыкает к новой жизни. Ощущение счастья, да? Это просто то, что, скажем так, ухудшало уровень качества жизни. Понимаете, отсутствие дыхания, это же и неполноценный, в общем-то, сон, это неполноценное снабжение мозга кислородом, поэтому с этими вещами человек должен ночью дышать правильно, полноценно. На лечение в Запорожскую больницу ездят не только жители области, но и соседних регионов и даже стран. Врачи напоминают, при любых расстройствах дыхания, болях в голове или носовых пазухах стоит обращаться в лечебное учреждение. И вспоминают, помогли здесь многим женщинам, исцелив от храпа их супругов.